Привет! Вы на одном из лучших технических каналов, канале компании «АвтоСтронг». Мы привезли 100 тысяч запчастей из Европы и Америки, так что звоните нам, пишите, заходите на сайт и заказывайте. Также у нас есть очень быстрая доставочка. Ну что, продолжаем хождение по японскому автопрому. Итак, встречаем Honda серии К. Двигатели серии К появились в 2001 году. Это рядные четырехцилиндровые двигатели, которые ставились практически на всех крупных моделях Honda, а также их соплатформенников Acura. Существует два варианта объема: 2.0, 2.4, а также 2.3, который турбированный. Эти двигатели заменили несколько старых линеек бензиновых двигателей Honda, а также распрощались с традиционными решениями. В частности, коленвал здесь крутится в правую сторону, то есть по часовой стрелке, в то время как раньше все двигатели Honda были левоходными. Также вместо ремня здесь цепь ГРМ, и система IFTEC реализована либо на двух, либо только на одном впускном распредвале. Все двигатели К-серии унифицированы между собой. В зависимости от применяемых деталей они могут развивать мощность от 150 до 220 сил. Сегодня мы разбираем двигатель К20А4, предназначенный для Honda CR-V мощностью 150 лошадиных сил. Двигатели К-серии были встречены поклонниками марки очень тепло, потому что радовали балансом тяги, экономичности и мощности. С надежностью тоже был полный порядок, но лишь первое время. Потом эти японские агрегаты преподнесли неприятные сюрпризы. И связано это было в основном с самодеятельностью по части выбора моторного масла. Но обо всем по порядку. В зависимости от модели и года выпуска двигатель оснащается либо механической, либо электронной дроссельной заслонкой. В данном случае у нас заслонка механическая. Она оснащена регулятором холостого хода с электронным сервоприводом. Эти узлы создают проблемы при загрязнении, поэтому их надо снимать и чистить, а при повторной установке их надо обязательно адаптировать. Также может выйти из строя датчик положения заслонки, о чем нам скажет ошибка P0122, а также плавающие обороты двигателя. Впускной коллектор двухлитрового мотора Honda CR-V оснащен механизмом изменения его длины. За изменение длины отвечает клапан-барабан, который приводится в движение вакуумным актуатором. Переключение на короткие каналы происходит при 4700 оборотах, а за положение барабана отвечает отдельный датчик. Вот это тот самый барабан. С ним также случаются проблемы. Может пропасть вакуум, либо же барабан может просто заклинить, если владелец пренебрегает качеством либо сроками замены воздушного фильтра. На заклинивание указывают характерные ошибки, и чтобы решить эту проблему, достаточно просто снять впускной коллектор, промыть его и также промыть барабан. Для прогрева на высоких холостых оборотах в двигателях Honda используется подача воздуха непосредственно к соплам форсунок. Сейчас я объясню, как это работает. За подачу воздуха отвечает специальный термоклапан, который стоит во фланце системы охлаждения, по которой идет антифриз. Антифриз греет клапан, и пока клапан и антифриз не нагреются до 60 градусов, клапан через вот это отверстие подает воздух во впускной коллектор к форсункам. Через вот эту трубку воздух попадает через вот это отверстие в карман между головкой блоком и прокладкой, а потом через вот эти отверстия попадает уже непосредственно к форсункам. Этот клапан выходит из строя и является причиной того, что двигатель может заглохнуть через несколько секунд после запуска, либо же постоянно будет держать высокие обороты. От него можно просто избавиться, но тогда двигатель не будет держать высокие обороты для прогрева.
Вот так выглядит в японском исполнении помпа. Здесь же находится теплообменник. Обратите внимание, что весь теплообменник сидит на гермете. И лишь в одном месте, вот здесь, используется уплотнительное колечко. Скоро мы доберемся к клапанной крышке, а пока я вам покажу маленькую крышечку, где установлена вот такая сеточка, которая отфильтровывает масло, которое идет к соленоиду, который управляет фазовращателем на впускном распредвале. Фазовращателем управляет классический соленоид. Фазовращателем управляет классический соленоид, шток которого защищен вот такими сеточками. И мы видим, что в этих сеточках ни соринки. А теперь давайте вспомним про неразвитый выпускной коллектор на моторе Volkswagen CFNA. Посмотрите на развитый выпускной коллектор от японских мастеров. 4 равнодлинных канала сходятся в один, и даже здесь они разделяются. Японцы молодцы! Это клапан системы ВТЭК, который страдает из-за экономии на масле. Явным признаком выхода его из строя является то, что двигатель не набирает более 3500 оборотов. Обратите внимание, здесь тоже установлена сеточка. Когда она засоряется, то клапан начинает глючить. Эта сеточка впаяна в резиновую прокладку. Резиновая прокладка также находится и в самом клапане. Эти прокладки могут дубеть и, соответственно, пропускать масло. Тогда требуется замена этих двух прокладок. Япона, мать! У нас тут очень даже все красиво. Давайте по порядку. Фазовращатель. Муфта ВТЦ на 2-литровых моторах ходит достаточно неплохо. А вот на моторах 2.4 возникают вопросы. То есть муфта не выхаживает 100 тысяч километров и начинает стрекотать. По ним даже была отзывная кампания. Муфты на 2-литровых моторах тоже начинают стрекотать, и возникает ошибка по фазораспределению. А сейчас мы вам расскажем про самый страшный косяк этого мотора. Дело в том, что при пробеге 80-100 тысяч на самых популярных нефорсированных моторах начинали изнашиваться кулачки выпускного распредвала. Они изнашивались до такой степени, что клапана переставали открываться, и это приводило к повышенному расходу топлива, потере мощности, и двигатель начинал троить. Причин несколько. Одна из них – масло. Дело в том, что кулачки выпускного распредвала изнашивались, когда владельцы заливали слишком жидкое масло, вплоть до 5В50. Либо же, которые заливали оригинальное масло 0В20, но меняли его со слишком большими интервалами. В этот мотор надо заливать оригинальное масло вязкостью 0В20 и менять его каждые 7500 километров. Так делают даже в Японии. Ну и вторая, более очевидная версия износа выпускных кулачков – это отсутствие регулировки клапанов. Заметим, что гидрокомпенсаторов здесь нет, а зазоры регулируются элементарно с помощью ключа и отвертки. Смотрите, какая здесь история. Кулачок давит на планку, которая в свою очередь давит на два клапана. Если здесь зазоры не отрегулированы четко, то планка перекашивается, и кулачок неравномерно давит на планку. То есть пятно контакта планки и кулачка уменьшается, и кулачок начинает работать на сухую. А на сухую это плохо, соответственно, кулачок у нас разрушается. После возникновения такой проблемы владельцы меняли изношенный распредвал целиком, но сюрприз, он через 30 тысяч изнашивался снова. В общем, не стоит пренебрегать регулировкой зазоров клапанов, проверять их надо каждые 40 тысяч, тем более, что эта процедура со снятием клапанной крышки занимает не более получаса.
Как мы и говорили, в приводе ГРМ здесь используется цепь, и она не вечная. Обычно она растягивается при пробеге в 200 тысяч километров. Натяжение цепи проще всего проверить следующим способом. Снять клапанную крышку, выставить метки, что мы сейчас и сделали, и проверить их расхождение. В данном случае расхождение у нас минимальное, то есть цепь будет ходить еще и ходить. Что интересно, растянутая цепь на этом моторе не шумит, и случай с ее перескоком минимальный. Владельцы узнают, что цепь надо менять при возникновении соответствующей ошибки P0341. Эта ошибка указывает на проблемы с фазораспределением. Также растяжение цепи можно определить по штоку натяжителя, то есть он должен выходить не более чем на 16 мм. Здесь мы видим где-то в районе сантиметра. Правда, определять степень растяжения цепей по штоку неудобно, потому что для этого надо снимать крышку. А теперь пару слов об экономичном ВТЭК. Обратите внимание, на впускном распредвале два кулачка. Один с высоким профилем, второй с низким профилем. То есть, когда двигатель работает в режиме до 3500 оборотов, один клапан открывается полностью, второй клапан открывается не полностью. Таким образом, вся впускная сторона работает в четырехклапанном режиме. А когда двигатель набирает более 3500 оборотов, то рокеры блокируются штифтом, и тогда клапана открываются от кулачка с высоким профилем. И тогда двигатель дышит в полную силу. По состоянию у нас все хорошо, и выпускной распредвал фактически в отличном состоянии. Обратите внимание, что в постели распредвалов не используются вкладыши. Красавчики! Блок у нас алюминиевый, гильзы чугунные, открытая рубашка охлаждения, и состояние цилиндров практически как новое, но есть небольшие потертости. Правда? Правда? По поддону видно, что замена масла в этом моторе была своевременной. Мотор нас не перестает радовать чистотой. Видно, что за ним очень хорошо ухаживали. И здесь мы, сняв поддон, видим масляный насос и балансирные валы. Насос и балансиры на этом моторе никаких проблем не вызывают. Поршни у нас пробежавшие, антифрикционное покрытие изрядно потерто, компрессионные кольца абсолютно подвижны и есть небольшие намеки на закоксованность маслосъемных колец. Но в принципе в этом ничего криминального нет. Вкладыши у нас тоже немножко пробежавшие, но по их состоянию можно сказать, что им еще ходить и ходить.
Постель коленвала представляет собой нижнюю часть блока. Обратите внимание на состояние вкладышей. Они у нас идеальные. Весь мотор у нас был в отличном состоянии, поэтому ожидаемо коленвал у нас тоже в отличном состоянии. Шейки, что коренные, что шатунные, просто, короче, офигенные. Разборка закончена, и сегодня мы разобрали отличный японский мотор, коих в автостронге море. Что касается именно мотора К20, он надежный и не капризный, и без каких-либо глобальных косяков. Да, были моменты с износом распредвалов, но этот дорогой опыт научил хозяев вовремя регулировать клапана и менять масло. И если хочешь знать о моторах все, подписывайся на наш канал, покупай у нас только хорошие запчасти, заходи на наш сайт, обязательно зайди на наш инстаграм, смотри наш проект Ibiza Crusher и помни, с тобой была компания автостронг.